Более 15 тысяч исследований проведено на компьютерном томографе за 6 лет его функционирования. Жители Сибая и всего Заурали смогли пройти медицинское обследование, не преодолевая большие расстояния и без особых финансовых затрат. Компьютерная томография назначается для исследования различных областей тела и конечностей. Прежде всего для диагностирования острых нарушений мозгового кровообращения, травм различной степени, исключения новообразований. В октябре 2014 года жители Заурали остались без необходимого медицинского оборудования по причине его поломки, которое произошло из-за износа аппарата. К сожалению, старый аппарат, он ремонту не подлежит, поэтому будет приобретен новый аппарат, который, я думаю, надеюсь, будет многие годы работать. Компьютерный томограф, он заработает в начале, скажем так, в этом квартале, в начале второго квартала. Новый компьютерный томограф фирмы Toshiba аналогичен прошлому аппарату. Будет он приобретен за счет средств обязательного медицинского страхования. 16-срезовый, и он, что до этого было, то есть там все подведено под этот аппарат. Поэтому если мы приобретем другой, там все подводки надо будет, в разы будет дороже и как бы сложнее будет этот вопрос решить. Но я надеюсь, в ближайшем будущем, опять же, как я сказал, в конце этого квартала, в начале следующего он заработает. Также в скором времени в Центральной городской больнице на основе государственно-частного партнерства появится магнитно-резонансный томограф. Компания арендует наш небольшой участок в здании, и будет у нас работать магнитно-резонансный томограф. Опять же, я хотел сказать огромное спасибо за поддержку, за ходатайство администрации города. Без их поддержки этот вопрос бы не решился. То есть в нашу центральную городскую больницу будут инвестиции за счет частных уже не бюджета, не по линии МС, а за счет частных будут вливания около 20 миллионов. Современный диагностический метод позволяет изучить состояние внутренних органов. По статистике, потребность в нем растет с каждым годом. Пройти обследование бесплатно смогут не все. Количество таких процедур будет определено Минздравом. В первую очередь это коснется экстренных случаев. Луиза Мустафина, Дамир Хайбуллин, Гульгина Раскельдина, телекомпания СТВ.